Если вас замучил сильный кашель и тяжесть в легких, попробуйте этот простой домашний рецепт. Он быстро избавит вас даже от самого сильного кашля, пока он не перерос в туберкулез и бронхит. Нам понадобится 1 яичный желток. К нему добавляем 1 столовую ложку сливочного масла, 1 чайную ложку соды и 1 столовую ложку меда. Далее все перекладываем в 1 стакан теплого молока и хорошо перемешиваем. Выпиваем наш напиток перед сном. Кстати, еще больше лечебных рецептов от любой проблемы я выкладываю в свой закрытый канал. Переходите по ссылке в профиле и подписывайтесь.